Поставьте лайк, подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем общаетесь? А Делах наших Что за дела такие? А да у, вас у вас все хорошо? хорошо? В плане хорошо? Никак. Ну, Живет сегодня ну, в Все нормально. Ну живу я нормально, а то, что происходит, нет, не нормально. Слушайте. Вы же ушли из Советского Союза. Промышленность на втором месте в Европе. Образованный, обученный, не долгов, ничего. А, а как вы докатились до такой жизни сегодняшней? Отвечу вам. первых Украина не была на первом месте среди самых промышленных государств. Даже в Советском Союзе... Но не на первом, на, на втором месте была. Даже в Советском Союзе она находилась на втором месте, но... Точно не на первом месте среди всех стран Европы. То нет, то сказал, на втором месте Пускай будет на втором, не находилась она на втором. Вот это во-первых. Во-вторых, что же произошло с промышленностью? Система в Советском Союзе, вы должны это понимать, была компатибильная. То есть предприятия в каждой из 15 республик взаимодействовали между собой. Если была сборка каких-то танков, тракторов, комбайнов и так далее где-то кто-то что-то производил, вот где-то кто-то мотор делал, где-то металл был и так далее. Все эти предприятия функционировали за счет взаимосвязей. Когда распался Советский Союз, десятки тысяч предприятий было закрыто в Беларуси, в Украине, Российской Федерации, Казахстане и других республиках. Все это обвалилось из-за того, что система рухнула система под названием Советский Союз. Но и по сегодняшний день, если мы посмотрим, предприятия в Украине есть, они никуда не пропадали. То есть, ну, ваша утверждение, во-первых, вы не правы в том, что говорите о том, что Украина занимает второе место среди стран Европы, потому что нету такой статистики, ни одна статистика это не подтверждает. Во-вторых, вы делаете намек на то, что в Украине якобы ничего нету. Хотя Украина является сельскохозяйственным государством является одним из лидеров в странах Европейского Союза по экспорту и импорту разной продукции сельскохозяйственной. 31% рынка занимает Украина. Если бы у нас ничего не было, то Украина бы, ни в коем бы, случае не торговала с Европейским Союзом. Поэтому вы здесь также правы. Я задам вам вопрос, вы откуда будете из России? Я Псковский. Псковский, понял. Я вот читал недавно статью э, на сайте, если, то ли газета.ру, то ли интерфакс. И там говорилось о том, что начиная с 2000 года по, 2002, по 2019 год, за 19 лет в России, э, пропали 80 тысяч предприятий. А что случилось за 19 лет, почему такое большущее количество предприятий было разворовано? Ш э, в чем заключается проблема? Я сначала опланирую ваши лекции, а потом отвечу на ну, ваши Хорошо? Да-да-да. Так вот, Украина, Украина была страной кораблестроительной. 15% европейского кораблестроения была Украина. Сегодня уже 20 лет ни одного корабля. Украина была авиационной державой. 15 лет ни одного самолета. Украина выпускала турбины для кораблей. 12 тысяч работало на рабочих на заводе «Заря». Сегодня 300 человек. Итак, по любой схеме, Украина была металлургической страной. Сегодня металлургия умерла на Украине. Ее нет практически. А если нет металлургии, то нет никакой промышленности. Так что ну, купи-продай продай, там и прочая херня, конечно, есть. Для сельского хозяйства при современных технологиях хватит на Украине 5-6 миллионов людей. А куда то остальных девать? А куда остальных девать? девать? Если, Если сельское, хозяйство, сельское хозяйство только зерно собирать и, и пулять. Мясо, мясо добывать и, и пулять его. На, на этом ума и людей не надо. надо. А теперь про предприятия, предприятия. да? Был социализм, когда содержались для, для того, того чтобы, чтобы люди работали, собирались предприятия для того, чтобы люди работали. Теперь у нас капитализм. И, и собирать эти предприятия для работы, работы просто так, так никто не собирается. И вот они закончили жизнь. Но Россия на сегодняшнее место занимает второе место по кораблестроению мира. Россия, Россия сегодня была космическая была. держава. Россия, Россия сегодня выпускает самолеты. Россия сегодня сохранила Всю свою металлургию и цветную промышленность, металлургию, а уж не говоря про нефтегазовый Теперь отвечу вам. понял. Смотрите, теперь э, страны э, топ стран э, судостроительства. Первое место Китай, второе Южная Корея, третье Япония, четвертое Италия, пятое Франция, шестое Вьетнам, седьмое Филиппины. Восьмая Германия и лишь на девятом месте находится Российская Федерация. А теперь, а теперь обсудим, обсудим, последним, обсудим последним. а теперь обсудим все, что вы сказали. Смотрите, за 2022 и 2023 и 2024 mm -hmm. год Россия потеряла больше кораблей, чем сумела их сделать. Украина, это правда, Украина до 2014 -го года, пока Россия не пришла с войны, развивала также металлургию. Но после 2014 -го года, делал, металлургию, но после 2014 -го года, когда часть Донецкой и Луганской области были оккупированы, а также после 2022 -го года событий в Майорской давайте я закончу, я вас не перебивал, я вас не перебивал. И после, ну, 2000, после 2022 года, когда большущие заводы по метал металлургии были разбиты Россией, вот эта категория, да, вот эта категория, вырвывал, вот эта категория на 70 упала, дала сбой. Я вам привожу пример с Россией и кораблестроительством, потому что когда происходят какие-то боевые действия, что-то страдает. И говорю вам, что за три года, вот этих два с половиной, Россия потеряла больше, чем сумела произвести. Украина за Хорошо. вот этих десять лет, вот, с, со, с, с тем капиталом, который у нее был, который она инвестировала в металлургию, сейчас этот капитал на 70% ниже, потому что идут активные боевые действия, уничтожаются целые заводы, вот. Некоторая часть является оккупированной. Именно из-за этого. Если мы будем говорить, я закончу, вы будете позже тоже. Давай, давай. Если давай, мы будем давай. говорить по поводу э, космической державы. В мире существует 60 космических держав. И Украина... Да и, мы что? Да, и Украина да является... Да, Украина является... Да, Украина является... Да, Украина является... Украина является одной из этих 60 стран. Эти... Дедушка, я закончу, а вы будете? Да, а вы будете? Не, а вы не, будете скажите, а вы сколько вы запустили, будете запустили. Статус космической державы держава может получить, если она имеет космодром, если она занимается да. проектировкой ракет, если да. она развивает да. технологии. Но вот в Украине нету лишь космодрома, но она продолжает делать, сейчас, кстати, в 2025 году в Канаде будет запускаться ракета циклон 4 украинского производства, которая уже ракета сделана, вот, и ожидается, ожидается открытие космодрома в Канаде. Должны были это сделать Юж... еще в 2015 году, но Бразилия нарушила дом. Давайте Юж, я закончу. Уже, я закончу. Не нужно но перебивать. Дедушка, Дедушка Юж, не Юж, нужно Маш, перебивать. не только велосипеды. Дедушка, не нужно перебивать. Вы же хотели пообщаться. Юрмаш, а ну не врите мне. Еще раз велосипеда. В мире 60 стран, которые имеют статус космической державы. Статус космической державы не зависит от того, есть ли космодром или нет. Все. Ну а что? Да, дальше, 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 Что дальше? Пошли дальше. Шо, давай дальше будем обсуждать. Ты же говоришь, что нету. Пошли. А я тебе говорю, что есть. Если Конечно. я читал про спутники, значит, я космическая держава. Если, Если я, я смотрю на небо, на небо значит, я космическая держава. Космическая держава та, которая производит а. ракеты. Вот. Космические Какие ракеты, ракеты вы производите? Циклон 4 «Циклон-4А». Космические, да не никому, космические корабли да не развивают технологии и имеют свой собственный да э, космодроп. Так, а, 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 ну, воспользуйтесь Яндексом, пишите ракета Циклон 4 М. Вот прям сейчас. Москва. Все ваши лучшие ученые, ученые уже давно в Китае и в России, и на, и на Западе. Еще раз, на Западе. Если У вы не разбираетесь в, в этой теме, Мы не нужно совать туда а новость Вот я вам приведу пример. Пример. Я я пример. пример. Нет, я не закончил, вы перебиваете. У вас, я вас, вас пример. культуры Работусь. общения нету. Я не знаю, как вы можете общаться Братья, с другими людьми, если вы все время перебиваете. Разговор не получится, потому что вы сперва соврали. Когда я ваше вранье разрушил, Врушаю, у вас все больше и больше подгорает, и вы начинаете перебивать. Нет, я вас выслушал, поэтому перебивать бредовые. не нужно. Дайте вам надо надо украина Дайте делает, нам, делает ракеты «Циклон-4». Да ничего, ракеты, ничего вы не делаете. Ракеты, которые будут доставлять не груз делаете. на орбиту. Я закончил, а теперь Уже можете ничего говорить. ничего вы не делаете. Давайте, я жду. Чего вы врете мне, мне, что Украина что-то делает? Вы самолеты самолет, а не можете, можете собрать, собрать уже в 2019 году Украина с Канадой да. заключили контракт, где Канада ну, взяла как? на себя ну, обязательства контракт. до 2025 года подготовить подкод... ну, да вот. А Украина в это вы время, получили, вы, в это считаете, время считаете, продолжала проводить тесты ракеты ну, и я, я не переживаю. там, вы же вы же все время перебиваете меня. Вы хотите, чтобы ну, я. Чтобы, чтобы я пришали. вас слушал или что? Вы, с Китаем заключили контракт, и кинули, контракт и кинули его. Чего мне Каким Китаем? А ну назовите. Давайте, назовите. Историю а, с, да. с Китаем. Я жду. Давайте. Вы с Китаем моторси заключили контракт. В каком году? Где этот контракт? В как каком году? Где этот контракт? Где этот контракт? контракт? Украина. Где этот контракт? я скажу. мы гуглим контракт. Я закончил. Я закончил. я пошел. Слушайте, я не сказать. Да-да-да, давай, теряйся, теряйся. Да, бывает. Как жизнь молодая? Да, по чуть-чуть, живем, живем. Ну хорошо. Как у молодежи сейчас времена проходят? Чем занимаетесь? Ой, кто-то помогает армии, кто-то работает, кто-то учится, кто-то дома отдыхает, кто-то воюет. Вот. Разные ситуации бывают, людей много проживает, у каждого человека своя ситуация. Ну, в общем, сейчас все, все стараются выжить. Все стараются выжить, правильно. Да. Так как и раньше было. А, а вообще сейчас э, молодежь как бы стремится к учебе нет? Ну что ж, учатся, дети в школе учатся. Нет, ну, учатся, учатся учатся, да, учатся. Учатся, да, учатся. Так а в чем вопрос? Вы задаете стремятся или нет? Стремятся. Ну... Я вот по вашему опыту, Что? Мне 28 ну, лет, я закончил два университета и школу. Ну, по моему опыту нет. я сейчас работаю. Это показатель. По моему опыту я сейчас работаю. А что? Ну, если, если бы я закончил я два университета, я бы дальше как-то как самообразовывался, что-то изучал бы. Сейчас я работаю на армии, помогаю армии. Там у меня есть свое образование, где я набиваю новые навыки. А что не так? Человек в течение своей жизни, в зависимости от его хотения, может развиваться, а может просто не развиваться. То есть я, я учился. Я говорю, что это не так. Я наоборот говорю, что человек должен развиваться. Не должен это выбор человека. А ваше мнение, вы думаете, что каждый человек должен это делать? Нет, это так, так не работает. Каждый человек сам себя определяет, хочет он развиваться или он будет стоять на одном и том же самом месте. А как вы думаете, если человек не будет развиваться, куда он пойдет? Будет работать на той же самой профессии до момента, пока его не уволят из-за того, что он не развивается, потому что время изменяется и изменяется все в работе. Пойдем, куда он пойдет? В таком случае на улицу. Пойдет. Вниз. На улицу пойдет. Вот. Я про это и говорю. Вот вы, например, вот развиваетесь, так? Да, работаю сейчас развиваюсь. Я это и хотел узнать. Вы откуда будете? Я вижу такой вы человек, который хочет все узнать. Откуда будете? Белгородская область, Россия. Какая область? Белгородская область, Россия. Соседи с вами. Я из города Сумы. Ну, живу здесь. Родом из России, Республика Хакасия, города Бакан. Белого... Как там в Белогородской В России давно были. В России в 2019 году, до коронавируса. Я не про Россию, про Хакаши спросил. Хакаши давно были. Так Хакасия – это Россия. Нет, ну именно в Хакасии. Я, в 2019... я понимаю, в России там можно и... В 2019, в 2019 году был. Да? И как в Хакасия? Как было 32 года назад, так и остается по сегодняшний день. Те проблемы, которые были, они не решены. Ну, живут люди. В большинстве случаев люди готовы жить в, свои, в своем доме, в своем городе, не беря под внимание даже некоторые проблемы. В Украине при фронтовой город Харьков, да, его обстреливают. Некоторые люди уехали, некоторые там остаются. Я приехал в Хакасию, и там ничего не изменилось. Проблемы как были, так и они остаются, их никто не решает. Yes. В Белгородском. А в, в Арзамах области... а, а решили проблему. С войной. Ну с тем, что заходили раньше ДРГ-группы, решили. Сделали. Да я... вы, мы про бытовой план говорили. Вы вот... Бытовой По... план, бытовой план в Украине в городах отошел на второй, на вто... На вто... Вто... второе место. Вот это про девятнадцатый год говорили, когда вы ездили в Хакасию. Так я же вам и ответил, что по поводу Хакасии там ничего не изменилось. Ну а в это же время сумма. Ну что, город развивался. Развивается даже сейчас, но не в тех масштабах, как развивался до полномасштабного вторжения. И в чем развитие? Слушайте, изменялось. Изменялся городской транспорт. То есть убирали старье, привозили новые, вот расширяли инфраструктуру города, вот, Бело в планах озеленить город, сделать велодорожки, сделать линию городского транспорта, вот, но это отошло все на второй план. Сейчас совсем другие цели: защитить этот город, вот, избавить его от большущего количества разведдронов, вот, прилетов и так далее. То есть, ну, сейчас э, городской бюджет. Ну, Я... Сейчас другая проблема. Вот в Белгороде то же самое. Деньги, которые отошли там на зубе дракона, Гладкова, да, на которые он потратил там миллиарды рублей, вот, э, э, и укрытие. Вот вместо того, чтобы развивать город, ну, от... отмели денежку, вот, поставили укрытие. Вместо этого можно было бы там сделать велодорожки в городе, да, Парк новый или какой-то старый там возобновить, и так далее. Но как видим, город Белгород, как и Суммы, он не стремится к развитию во время боевых действий. Я не сторонник Гладкова, но если вы сравните Суммы и Белгород это земля и небо. В плане чего? Ну, в плане тех же велодорожек и благоустройства. Что у нас там? Город. Тех же парков. И всего прочего. Город Белгород, чего в Белгороде? Вот скажите, чего в Белгороде нет? Белгород. Я не знаю, там просто чего нет. Там все есть. В городе Белгород, так как и в городе Суме нет достаточного количества систем ПВО, которые бы защищали от ударов. А, вот так. это да. Так мы же говорим... вы начали в упрек Гладкову говорить, что... Сделали зубы дракона, они сделали там, дорожки. Там... Не, да, подождите, миллиарды рублей, которые были потрачены на защиту Белгородской области. Это, грубо говоря, отметьте денег, потому что зубы дракона они не работают. Эти же деньги можно было, было там распределить Но... на развитие города. Можно. Но этого Но... не случилось. То есть вы тратили можно. на другие цели. Можно. Ну, об этом я вам и говорю. Ну, дело в том, что у вас зеркально то же самое происходит. Я с вами полностью согласен. Я же вам и ответил на ну, ваш вопрос. Ну, опять же, в плане благоустройства Белгорода, ну, я не знаю, Белгород, один из самых благоустроенных городов. У нас в той же Белгородской области, я не знаю, в Сумской области вряд ли такого есть. У нас четырехполосное движение по всей области. Потому что город больше города Сумы. Население больше. Смотрите. А сколько в а Сумах? В Белгороде сколько у вас там? 320 тысяч, в Сумах 250 тысяч. То есть 70 тысяч населения это приблизительно дополнительно плюс-минус там 5 тысяч автомобилей. Автомобили, которые там делают или не делают пробки в городе. Город развивается, то есть строится метро, дополнительные линии, мосты и любая другая городская инфраструктура, она развивается из-за количества населения. Если население там 260 тысяч человек и увеличивается это население по тысячу человек там в год например в таком случае развитие города в плане инфраструктуры дополнительных мостов велодорожек и так далее будет длиться намного э, дольше потому что ну, не нужно сейчас строить дополнительную еще одну полосу потому что ну это будет бессмысленно она городу не нужна. Есть другая проблема с точки зрения э, государственности. Не нужно строить очень большое количество разных полос, потому что людей будет ставать еще больше. Вот. А эти люди будут создавать проблему. Покупать автомобили. Как было в Чикаго. Там в 60-х годах построили большое количество разных автобанов, объездных дорог и так далее. Несколько полос, там шасси или сколько у них там полос. Вот. И это городу тогда не нужно, не нужно было. Вот. Но они привели к одной проблеме. Люди начали съезжаться в этот город, покупать автомобили. Вот. И через 30 лет они поняли, что то, что они настроили, привело к проблемам, которые существуют сейчас. Они симулировали увеличение количества автомобилей. Люди поняли, что это намного лучше, чем городской транспорт. А сейчас город Чикаго, он возвращается в 50-е годы. Устраняет некоторые полосы, отдает эти полосы городскому транспорту, забирает полосы, строит там велодорожки и так далее. Город развивается от потребностей, а не от того, что ну вот город Белгород и город Сумы. Это два разных города. Гор в городе Харьков, город Харьков намного красивее, намного развитее города Белгород. Но это почему? Потому что город Харьков в трижды больше города Белгород. Ну даже я бы сказал не в трижды, а еще больше. Ну полтора миллиона проживает, ну если брать довоенные до военную статистику, вот и у вас ну, там 300... опять же, насколько ну, я в качестве 2014 -го года не был, в основном да, насколько я помню, довольно плачевное состояние было. чего? Я не знаю. чего? единственное, что когда Азаров приехал перед чемпионатом Европы и сделали объездную. Это вы говорите о городе Харьков? Да. Прошло 12 лет спустя, начиная с 12, 13 лет, с 2011 года. За 13 лет город Харьков построил несколько станций метро, подготовил и строится еще одна линия метро. Город самый чистый город в Украине, потому что там очень большое количество коммунальной техники. Не беда под внимание, что Россия его уничтожает, город так или иначе закупает новую. И город развивается, город очень красивый, один из самых красивых городов и развитых в Украине. я не спорю, что он я красивый. Я вам могу привести пример, что город Белгород в 2011 году, это была такая деревня, что люди оттуда уезжали. Потому что тенденция... Тенденция э, населения города Белгород... Давайте посмотрим тенденцию населения. Население а города Белгород. Так, 340 тысяч, не 330, а 340. С, 1000, с 2010 возьмем, например. Так. Предоставляет Россия такую информацию или не предоставляет? Что это там? 362 тысячи человек проживало на 2010 год, а за 340 тысяч человек. То есть население города уменьшается. То есть тенденция идет на спад. А сейчас еще больше. Начиная с 2012, 2022 года, еще больше людей десятки тысяч уехали из города. Потому что некоторым не нравится, что все время воздушная тревога, обстрелы и так далее. Из вот этих приграничных городов Российской Федерации, как и Украины, вот, люди будут уезжать с этих городов. Им не нравится то, что начал Путин, как украинцам, так и россиянам. И население вашего города, оно будет с каждым годом уменьшаться. Мы, мы говорили о бытовых условиях. Видно, баба зайшла, бо він спершу подивився так в... з його сторони вліво. Да, влево подивився. О, и на кнопочку нажал.